Офицер Министерства внутренних дел Украины, старший лейтенант Борис Пилипчук – человек мужественный, бесстрашный, болевой. За его спиной опыт афганской войны. Будучи работником милиции, Борис на себе познал все прелести милицейской работы – от постового милиционера до оперативного дежурного. В деревне Новая Синявка, где Борис проживает со своей семьей, находится община христиан Верии Евангельской. Борис неоднократно пытался расправиться с верующими, так как его супруга Галина стала членом этой общины. Но этому не суждено было сбыться. Однажды, когда Борис выпивал с соседями в своем новом доме, Галина привела домой заезжего проповедника, чтобы тот побеседовал с Борисом. Первой реакцией Бориса было выбросить проповедника через окно, но неожиданно для себя он внимательно выслушал того, а к концу их беседы склонился для молитвы. Жизнь Бориса круто изменилась, но судьба готовила неожиданный поворот. Прошло более двух лет, примерно после того, как я пришел к Богу, или около двух лет, когда 27 июля 1998 года я после работы приехал домой и вдруг мне стало плохо, я потерял сознание. И дальше я не знаю, что было со мной, но отчетливо я осознал, что вижу, когда мое тело, над которым копошатся врачи, находится как бы внизу меня. Просто получилось такое Изображение, как я вроде бы завис над своим телом, и произ... на всем происходящем наблюдаю сверху. Когда врачи ничего не добились для того, чтобы провосстановить мне жизнь, они накрыли тело простынью. Галя, скажите, пожалуйста, вот ваши переживания. Вы, э, когда вы первый раз услышали о том, что произошло с вашим мужем? Он пришел с работы, по обеду, и вот так случилось. Он пришел, у нас еще была маленькая донечка, три месяца ей было. И он взял за коляску, и я вижу, что руки так сжимаются, и он падает. И спал. У нас тут как раз по сусисту приехала фельдшерка, она в отпуску была. И она прибегла до него и говорит, кома. Ми визвали швидку допомогу. Приїхала машина, забрала нас в районну лікарню. Ну там вже медперсонал що там робив. Він, значить, в комі і не приходив в себе. Тут вже з міліції прийшли, начальник міліції почали піднімати вже всіх на ноги. Це і... происходило при вас, ви знаходились да, там? Так, да. да, я була біля нього, і так сутки він пробув в районній лікарні, і вже на, на другий день рано йому стало гірше, пульс став падати, нічого вже йому не могли тут допомогти. І якраз був вихідний, субота, і його, значить, сказали відправляти в обласну лікарню. І коли ми приїхали в обласну лікарню, наш лікар скоренько нас здав туди і. Слава Богу, перехрестився, що ми його довезли живого. Пульс 26, нас звідси відправляли по дорозі, пульс падав. Я не скажу, в якому стані цей пульс був, коли ми приїхали. Мені не до того було. От і коли ми приїхали в лікарню, так голочкою його покололи, руку підняли, кинули і на цьому все. Сутки ми пролежали, ніхто до нас. Ми сестра прийшла, ну що там, і на цьому все. Так було на душі, господи. Ну, він такий був, такий, він був жорстокий, і тут вдруг ти його так змінив. Чого ж ти в мене його забираєш? Ну він такий став хороший, такий, такий був поганий. Да. Ти його тоді не забрав. А зараз, коли все так змінилось, коли так стало добре, дочечка ця маленька нам на радість, і ти в мене його забираєш. Скажите, пожалуйста, когда и кто вам сказал, что папа ваш умер? Вы слышали об этом? Да, нам сказала бабушка. Пришла и сказала, что отец умер. Mm -hmm. И его нет. Да. Как ты это воспринял? Я сначала не поверил. Я не мог поверить. поверить в то, что мой отец умер. Я верил, что Бог его будет охранять, и, и вдруг он умер. Mm -hmm. А ты, когда ты услышал, что папа умер, что ты подумал? Ну я, я, я злякался и начал проживать. Тебе и было, пап... ты плакал, да? Я почувствовал, что какая-то сила, но я осознаю сейчас, что это сила Духа Святого, начала меня вести вверх, проходя через бетонные перекрытия многоэтажного корпуса областной больницы. Мое тело, вернее не тело, а моя душа начала быстро удаляться от земли. Земля, как планета, стала быстро удаляться из поля моего зрения. Даже земной шаг. Да. Вот. Я даже видел пару спутников или, я не знаю, может, какие-то другие летательные аппараты, которые были недалеко от меня. И После такого какого-то пронзительного звука мне Господь даровал такую картину. Это была местность, которая была наполнена такой луг-поля, исключительно зеленая такая чудесная зелень, трава. В центре этого поля стоял кубической формы город. Когда я увидел, то в моему восторгу просто не было слов. Когда Бог показал мне этот чудесный город, то я увидел, что от этого города исходит как бы разноцветное сияние. Он играл в свете разными поясами цветов. Синие, красные, зеленые, желтые, разных оттенков, как радуга. Только их было 12. На каждой стене этого города было по трое ворот. Когда Бог подвел меня к этому городу, я вошел через одни из ворот, то я изумился все больше и больше, когда увидел, что ворота круглой формы, но форма... Что вы имеете в виду круглой формы? Абсолютно... Абсолютную форму шара. И когда я увидел этот шар, я изумился, потому что этот шар был, это большая жемчужина, примерно 2-2,5 метра в диаметре. Но когда я попал в середину города, то мое изумление было еще больше, потому что я попал в совершенно золотой город. Полностью весь город, все стены, все улицы, все дороги были полностью чистого золота. Неужели это, как бы сказать, самое-самое, что только Бог мог придумать, это вот золото? Неужели этот металл есть превосходнее всего. Почему тогда Бог Адаму и Еве создал именно Едем, природу? Это, это определенная красота одного стиля. Но почему золото Бог избрал? Мне кажется, что это угнетает, это давит, это тяжело. И не просто из чистого золота, а я хочу, чтобы телезрители поняли, что это золото было по чистоте, как э, прозрачное стекло. Я видел помещения которые были подо мной надо мной зайдя в одно из помещений я полностью был уверен что это мой дом что я нахожусь у себя но когда я вышел в центру этого города и увидел что необычайно широкая и величавая река которая идет как бы из центра из глубины центра этого города и шла к окраинам этого города это река манила к себе. Это суденая, голубая, голубая, прозрачная такая вода. Этот шелест ее всплеска. Это было что-то необычайное. Но в центре этой речки стояло еще более диковина, то, что Господь показал мне. Стояло дерево которое росло сразу по обеим сторонам. Оказывается, корни как бы аркой с одного берега на другой перекинули свои корни, а ствол сходится, сходится в центре реки и идет кверху. Я не знаю, что это было за дерево, но дерево было фруктовым. Плоды, которые были на нем, они были примерно как литровая банка такой формы и в форме груши, грушевидной формы размерами с литровую банку. Что было дальше после того, как вы покинули этот город? Когда я покинул этот город, Господь, мгновение ока, начал возвращать меня в мое тело. И я взмолился, я начал просить, чтобы Господь не убирал меня с этого места. Но Бог сказал, что у тебя есть жена, трое детей. Но я не хотел ничего этого слышать. Я был настолько счастлив, что моим Радостями моему восторгу не было. Я предела. надеюсь, что жена вас не слышит сейчас. Борис знаете, когда рассказал ага. все это супруге, она говорит, ты, наверное, меня не любишь. Она потом подумала и сказала, да, действительно, я бы на твоем месте, возможно, писала <с>, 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 с удовольствием. <соспорцious>, <да>? <соспорцious> с удовольствием осталась бы там. Я не видел, что находится под простыней, но я знал, что это мое тело. И когда удалились, значит, медработники, закрыли ворота, вернее, двухстворчатые двери, в помещении, в которое везли меня на повозке, вот, на тележке, то я услышал плачущую супругу, которую не пускали в это помещение, она плакала где-то на улице. Что это было за помещение? Вот это помещение было морга, потому что были оцинкованные столы. Вот на столах лежали мертвые тела, вот которые одни были уже после вскрытия, одни еще, видимо, ждали вскрытия. Вот, и Видимо, меня привезли туда для вскрытия. И вот с каким-то таким стуком, как стук молотка по пустому ящику, я вошел в И Вот вы знаете, в этот момент я почувствовал веяние ветра. Но я знаю, что это был не ветер, это был Святой Дух, который выкатил эту тележку, вот, выбил эти двери, выкатил на улицу, я встал. І от кругом ходять люди, можете собі ощущение яке испытывали. вони кто Хтось падав в обморок, хтось кто хтось кричав. І коли ці двері відкрилися і ця каталка виїхала. Ви це Да. Я це бачила. І я тоді впала, і я не пам'ятаю. Ви потеряли сознание? Да. А коли я очнулася, я його побачила. Да, що мати родила? він іде по коридору. І перше, що мене толкнуло, це просто його закрити. І тоді знову таке, от, в голові знаєте, таке як, я не без сознання, але я не розуміла, що робиться. Я не могла зрозуміти, що робиться. Я не чекала від Бога такого. Я чекала зцілення, я молилася за зцілення. Но такого я не чекала. І змінились ли ваші взаємоотношення з мужем, як може і жони після того, що пройшло? Дуже змінились. Він, ну, він розказував, він був людина така жорстока. У мене навіть вже були такі думки, щоб розвестись з ним. Тому що mm -hmm. э, ну, настільки його тяжкий характер, що я вже думала, не витримаю. Э, Сьогодні Господь його повів до того, що він може мене попросити про Це Цього... велике достиження, так? Да? Це велике для нього. Це для нього. Це, це... десь так, як Воскресне да, да, да. Для нього це, це дуже багато, для нього стоїло. Він ніколи mm -hmm. не вважав себе винним. Mm -hmm. На сьогоднішній час це Значить, ви щасливі. Да, я дуже щаслива. Я щаслива тим, що я, що я знайшла Господа, що Господь знайшов мою сім'ю. Супруга дзвонила додому, сюди в район, вислали машину за мною. Вот. И мы поехали домой. Это можно назвать воскресеньем? Но дело в том, что врачи пришли к единому мнению, что у меня полностью обновлены все внутренние органы. Сердце, легкие, почки, печенка. Что бы вы желали сказать прямо сейчас всем телезрителям, что сейчас есть в вашем сердце, что ложит вам Бог? Примите в сердце свое Господа Иисуса Христа, как единого Бога и Спасителя. Покайтесь перед Ним в своих делах в своих простых делах, которые, за которые вы сами себя осуждаете, которые вам не нравятся, дорогие люди. И тогда в вашем сердце вновь будет мир, любовь и спокойствие. Вы будете иметь Бога в себе, и Господь будет называть вас своими людьми.